Привет, вы смотрите Твое шоу, и с вами Романыч. Сегодня в нашей серии мы обсудим продукцию компании Вибер и попробуем пострелять в сильный ветер на дальняк со стоковой винтовки, стоковыми пулями. С вами Романыч, давайте начнем. Пробираемся через буераки, чтобы достичь заветной цели и стрельнуть на дальняк с очень сильным ветром, обычной стоковой винтовкой, обычными стоковыми пулями. Поехали! Бывало ли у вас при прогулках или в момент, когда вы ушли на разведку, желание быстренько на что-либо взглянуть на большое расстояние? Вот и у меня бывало. Так что сегодня я стану рассказывать вам о купленном мною бинокле фирмы Вибер. При предыстории расскажу, что я, по старой хацановской привычке, захотел самого большого и мощного оптического прибора, полагаясь на то, что мне придется разглядывать комариный хуй с расстояния 150 метров. Однако ценник не должен был превышать крыло от аэробуса, в связи с чем я уехал покупать гляделку в интернет. Не буду долго размазывать про отечественного производителя, прикрытого китайскими документами о происхождении, а сразу перейду к смыслу. Итак, бинокль классической схемы исполнения с изменяемой кратностью от 8 до 32 и диаметром объектива 50 мм, имеющий призмы пора и абразивный металлический корпус с влагозащитой. Центральная фокусировка находится в преимущественном месте и вопросов не вызывает. Также имеется диоптрийная подстройка для тех, кто носит очки, и крепление для штатива. Но тут немного поподробнее. В процессе приобретения выяснилось, что мало купить просто штатив, чтобы пользоваться биноклем в сидячем положении. Кудрявый производитель почувствовал себя компанией из Купертино и предложил купить мне отдельно переходничок, который стоил 500 рублей. Так вот, для тех, кто еще не уснул, расскажу дальше. Взял я, значит, этот телескоп Кек, как водится, порадовался немного чему-то и начал замечать вещи, которые должны были произойти. Первым меня рассмешила наклеечка индивидуальной юстировки мастером с размашистой росписью. Вспоминал я о ней часто, особенно когда менял кратность на этом приборе. Короче, дешевая конструкция с металлической пластиной, передающая вращательное движение от окуляра к окуляру, очень нестабильна. Так что приходится постоянно подстраивать один из окуляров, чтобы картинка была четко в двух глазах сразу. Сами линзы и весь оптический вид, который должен был продарить мне этот бинокль, я оценить не смог в связи с изложенным выше. Так что расскажу-ка я вам теперь о схеме использования всего этого говнонабора. Итак, смотрим. Угнетающая хлипкая конструкция с алюминиево-пластикового штатива напрягла бы чей-либо анус сразу же, как он его увидел. При втором подавляющем рвоту взгляде можно рассмотреть точную подстройку прибора, установленного на штатив. Она производится в двух плоскостях и, по идее, не должна убивать от смеха людей при использовании. С другой стороны скажу, что ежели применить напилинг, не менять кратность на бинокле и ставить все это на крепкий стол, то можно присмотреться на 150 метров.
В итоге я еще раз убеждаюсь, что вещи нужно покупать со смыслом и не в торопях. И в следующий раз выберу фикс 12-16 кратности другой фирмы. И теперь, чтобы не затягивать видео, кратенько подведу итоги. Начнем с плюсов. Жирный комплект, тряпочка для протирки, заглушки на все оптические части, хорошая сумочка, очень хороший нашейный ремешок для носки самого бинокля. Минусы. Хлипкая конструкция, невозможность смотреть в оба глаза сразу с нормальной четкостью и резкостью и отдельная плата за переходник к штативу. Ну а теперь давайте переместимся в то место, где происходит главное событие, и посмотрим, получится у меня попасть в сильный ветер с токовой винтовкой и с токовыми пулями на большое расстояние по шарику. Погнали! В общем, мы приехали на карьер и решили проверить, стоит ли стрелять GSB-шками грамм 175 на длинное расстояние при сильном ветре. Мы поставили на 250 метров шарики на воде, чтобы было видно, куда мы стреляем. И сейчас снимем все это, посмотрим, что из этого получится. Поехали! Я сейчас посмотрел только что, короче, это нереально на самом деле, походу, потому что меня относит на 20 метров. И куда попадает, не видно. Сделаю поменьше кратность. На четверочку. Рядышком. Попасть с таким ветром на 250 метров GSB-шками из «Катюшки» в папском калибре нереально. И я, похоже, это сейчас докажу лучше всех на свете. Блин, ну прям вообще, ну рядом. Есть! Ура! Мы все-таки добились того, что я попал, блин, с 250 метров при сильном ветре. Смотрите рейтинг Романовича, дальше будет еще интереснее. Что-то я такой счастливый, прям как свинья. Какие виды у нас тут. Огонь. Мы попали, ветер нам не помешал. До встречи и покеда, еп.